Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах 18:15, и я опять с вами. Что у нас по погоде? А у нас идет дождь. Идет он уже достаточно давно. Не обратила внимания, во сколько пошел, но мне кажется, часа в 4, а может быть и раньше, потому что, уже несколько часов идет. Притом очень даже приличный дождик. Хотя до обеда дождя не было. На градуснике сейчас плюс 10 градусов. Не слишком, конечно, холодно, но все-таки сыро на улице. В квартире стало холодней. Включила обогреватель, и вот сижу, только-только немножко согрелась. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Сейчас вот сижу и думаю, слышала ли я сегодня бахи. 1 или 2 раза, и то отдаленно. Так что, можно сказать, день спокойный. Но это касается нашего района. Повторяла, повторяю и буду повторять. Весь город слышать я не могу, и говорить за весь город также не могу. Все в городе продолжает работать, транспорт ездит, но наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. Сьогодні прочла таку інформацію, що у Краматорську родини з дітьми можуть отримати гігієнічні набори. Гуманітарний штаб Краматорської міської ради оголошує реєстрацію на отримання гуманітарної допомоги гігієни від ЮНІСЕФ та БФ «Янголи Спасіння» для родин краматорців, які мають дітей або ВПО, які зареєстровані у нашій громаді. Прийом заявок до 12 листопада, до 18:00. Детальні умови в шапці форми, податися можна, перейшовши за посиланням. И есть активная ссылочка. Эта информация есть в нашем телеграм-канале. Ссылку на наш телеграм-канал размещаю под этим видео. Передайте знакомым, если у вас нет деток. Все равно в нашем городе есть люди с детьми, потому что не все знают об этой помощи. Сегодня особо ничем таким не занимались с Андреем. Он выходной. Воды какое-то время не было, утром я вам говорила, но было написано, что до 16:00 ориентировочно не будет воды, но дали ее раньше намного. Конечно, сначала текла вода рыжая, ужасного вида, страшная, но сейчас вроде бы и ничего. Я сегодня на вечер приготовила жаркое на сковородке. Я приготовила в своей кастрюльке, но рецепт я вам показывала как для сковороды. И испекла сегодня очень классное, очень вкусное лимонное печенье с трещинками. Рекомендую всем этот рецепт. Печенье обалденное. Готовится вообще просто. Справится, наверное, и ребенок. Вкус просто потрясающий. Кому интересно, смотрите рецепт дальше. А рецепт яблочного пирога с вареньем в необычной формовке, о котором я вам вчера говорила, уже есть на канале. Поэтому, кому интересно, тоже, кстати, рекомендую этот пирог, потому что очень вкусный, очень хороший, а самое главное, легкий в приготовлении. Этот рецепт вы можете посмотреть в предыдущем видео. Ну что, друзья, сегодня я так опростоволосилась утром, да, кто-то знает, кто-то не знает. Выложила утреннее видео, как обычно, в одно и то же время, и меня что-то перебило, куда-то я отвлеклась, не проверила видео на ютубе, была занята чем-то, непонятно чем. Потом зашла, думаю, посмотрю комментарии. Один комментарий прочитала, какой-то такой странный мне показался. Думаю, ну да ладно. Но когда я уже прочитала «Ау, Елена, где вы?», я поняла, что что-то не так. Зашла в утреннее видео, а я вместо утреннего разместила вчерашнее вечернее. То есть я не убрала вечернее и по запарке, по ошибке загрузила вчерашнее и не проверила. И люди смотрят то, что было вчера,
непонятно к чему заставка, и название ролика совсем не то. В общем, бывает и такое. Исправила все, удалила то видео, загрузила новое. Так что, кто сегодня утром не смотрел видео, все-таки посмотрите. Бывают вот такие вот накладки. Это говорит лишь о том, что я не робот, правильно? И могу где-то и ошибиться, где-то не так что-то сделать. Да еще и постоянные вот эти вот стрессы, это все откладывается. Думаешь непонятно о чем. В общем, ладно, не буду рассказывать. Самое главное, что я все исправила. Вот такое жаркое получилось. Сегодня, конечно, немножко жидкости осталось, надо было дольше потушить. Но я побоялась, чтобы не разварилась картошка, потому что картошка у меня таких сортов, которые развариваются. Мясо было совсем чуть-чуть, немножко куриного филе и немножко свинины, там совсем грамм 200. Вот, я вам показывала такое жаркое, очень вкусное, готовится все практически. Накидал в сковородку и накрыл крышкой и готовится. Но я обычно делаю вот в этой кастрюльке. Это у меня и сковородка, и кастрюлька. Просто чтобы побольше сделать, поэтому я готовлю в этой посуде. А давайте сегодня приготовим простое, но очень вкусное лимонное печенье с трещинками. Захотелось чего-то необычного. Сахар я всыпала в миску. По рецепту сахара нужно 150 грамм, но я добавила 130. Мне кажется, сладковатым выходит печенье. Ну, а там, смотрите, если любите прям сладкое, то добавлять нужно 150 грамм. Теперь добавляю размягченное сливочное масло. Оно не добавляется. Сейчас, секунду. Пристала к тарелке. Значит, добавляем сливочное масло размягченное, цедру одного лимона, щепотку соли. Теперь масло, сахар и цедру нужно хорошо перетереть ложкой до однородной массы. Добавляю одно куриное яйцо и вливаю сок половинки лимона. Вот я выдавила с половины лимона сок, а цедру сняла со всего лимона. Снова все перемешиваем. И теперь добавляю муку. Сейчас не всю добавлю, потому что мука разная. И 10 грамм разрыхлителя. Это приблизительно 2 чайные ложки с горкой. Теперь нужно замесить тесто. Сейчас вначале ложкой, а затем буду замешивать руками. Как всегда, что-то забуду. Когда добавляете яйца, нужно добавить пол чайной ложки куркумы. Это для цвета, но я добавляю сейчас, посмотрю, что из этого выйдет. Окрасится тесто, скорее всего окрасится, но может быть неравномерным. Сейчас сыплю немножко еще муки. Вот такое получается тесто. Оно не липнущее уже, но очень такое мягенькое. По поводу куркумы, это по желанию. Можете добавлять, можете нет. Вот я немножко добавила, и как бы тесто стало таким чуть желтеньким. Муки у меня ушло немножко больше, чем по рецепту. Все зависит от самой муки. Сейчас тесто помещаю в целлофан и отправлю в холодильник на 1 час. Тесто пролежало в холодильнике час. Оно стало таким плотненьким. Естественно, масло застыло. Достаю из пакета вот такое тесто. Теперь из этого теста нужно скатать небольшие шарики. Я скатала шарики вот такого размера, ну, немного больше, чем грецкий орех. Теперь каждый шарик нужно обвалять в сахарной пудре. Хорошо, со всех сторон.
Выкладываю шарики на противень, застеленный пергаментом, на достаточном расстоянии друг от друга. Духовку разогреваю до 180 градусов. Отправляю печенье на выпечку. Сколько времени понадобится, скажу чуть позже. Ну вот, печенье и готово. Смотрите, какое оно хорошенькое, красивенькое. Выпекалось оно у меня около 18 минут при 180 градусах. Печенье главное и не передержать, иначе оно поджарится, будет сухим. Какие красивые трещинки на этом печеньке, смотрите. Какая красота. А запах, аромат лимончика. Ой, как пахнут. Замечательные. Самое главное, они не очень сухие. Хотя, если остынут, может быть, подзастынут. Низ не подгорел, ничего. На среднем положении выпекала в электрической духовке. Супер. Сейчас остынут и будем пробовать. Остыло немного печенье. Ну и давайте попробуем. Сейчас возьму вот этот маленький. Ох, и красивая. Как красиво смотрится. Пеку это печенье второй раз. Оно очень мне нравится. Пекла бы чаще, но постоянно нет лимона. Надо будет купить несколько штук лимончиков, чтобы были в наличии. Посмотрите в середине. Какое. Такое тесто, знаете, пушистое как бы. Пробую. Какое вкусное. Оно очень нежное внутри, хрустящее снаружи и просто тает во рту. И вкус потрясающий. Как для меня, сахара вполне достаточно. Все в норме. Не убавить, не прибавить. Вкуснейшее. Куда там магазинному? Сейчас сделаю кофе. Кофе идеальный вариант. Попробуйте. Обязательно. Рекомендую и притом настоятельно попробовать это печенье. А на сегодня, друзья, все. Рассказывать больше нечем. На данный момент, на эту минуту, в городе вроде бы все тихо, все сейчас спокойно. Во всяком случае, я ничего не слышу. Всем желаю скорейшего наступления мира, всем тепла, всем добра. Берегите себя, здоровья. Всем до завтра. Пока-пока.